Жил-то был один щенок с карими глазами, за игрушкой бегать мог целыми часами. Он в припрыжку за мечом, кувырком с матрешкой, а за ним, а сверху поводя плечом, наблюдала кошка. Эта кошечка была разноцветной масти. Сыр таскала со стола, колбасу и сласти, угощала и щенка лапой, сбросив крошки. Не дорос еще пока прыгать выше кошки. Как-то раз они вдвоем весь перевернули дом. И всего-то полчаса на такие чудеса. Вазы, шапки и картины оказались на полу. А обгрызанный ботинок пригорюнился в углу. Растерзали две подушки, чай разлили на столе. Очень славные зверюшки, замечательные. Я не знаю, почему же люди часто говорят, что коты и псы не дружат. Дружат, но не все подряд. Сказка это или нет, сами разберите. А не верите, ко мне в гости приходите.